Представляете, неделю назад включаю телевизор, звук есть, а экран не показывает абсолютно. Ну не сидеть же без телевизора в наше-то время. Мы нашли на Авито мастера Артема, позвонили ему, он быстренько приехал, починил телевизор, поменял подсветку. Теперь все работает, звук есть. Показывает отлично, супер, мы просто довольны. Спасибо большое, Артем.